Добро пожаловать на открытый мастер-класс, который Международный ресурсный университет коучинга посвящает очень значительным событиям. Очень много знакомых лиц, но тем не менее не все, поэтому я попробую представить. Максим Ашурков, старший тренер ресурсного университета коучинга, соучредитель этого университета в постсоветском русскоязычном пространстве. Самое главное здесь, для меня лично, да, именно в этом качестве я хотел представиться в первую очередь, ученик и, по-моему, уже 16 лет переводчик нашего гостя, того человека, ради которого вы здесь. Мэрилин Аткинсон. И дальше она просто передает свое время. Вы же из Израиля, правда? Our president, lifelong mentor. Okay, got it. You're translating. Okay. Very good to see you all here this evening. Очень здорово вас видеть здесь сегодня. On a snowy February night. Зимний февральский It's вечер. a pleasure to be here in Moscow with you. Это действительно удовольствие быть сегодня вечером с вами в Москве. I know quite a few of you. Многих я здесь знаю. Now I'm from Canada. It's also a snowy place. Я родом из Канады, тоже место, где иногда выпадает снег. But I live in Vancouver, and it usually rains there. So I'm preferring the snow. I went out a little bit. Лично из Ванкувера, там у нас в основном вместо снега дождь. Поэтому мне нравится снег даже тогда, когда его немного. Now, let me find out here. Who is already a graduate Erickson coach? Но просто, чтобы мне узнать, кто здесь уже выпускник, поднимите, пожалуйста, руки, покажите, выпускник Международного ресурсного университета коучинга. Oh, wow. Да, хорошо. So I'm in a community of friends here. То есть я уже в сообществе давних друзей. Who's someone who's taken some of our programs before, or might be part of the way through a coaching course? Да, а кто сейчас обучается или вот, может быть, наш давний выпускник? Wow, that's a lot too. Well, who here has stepped into a space you've never been in before? А кто здесь вообще в первый раз? You've never seen or talked about coaching. Maybe you've talked about coaching. Может быть, только раз что подвергался коучингу или там. So this person was in the coach as a coachee. Oh, wow. Okay. Well, you're in the right place. Ну что же, вы все в правильном месте сегодня. If you've got questions, Если у вас есть вопросы, if you're exploring just even your own development as a person, если вы исследуете возможности личностного саморазвития, my aim is that this evening be useful to you. моя цель на этот вечер быть полезным для вас. Now, I need your help, please. И в этом мне нужна ваша помощь. Because, in fact, Потому что you need to ask the questions that are relevant to you. Необходимо, Really чтобы вы задавали вопросы, которые по-настоящему важны именно для вас. So that you leave here with what you wanted to get. Тогда вы покинете эту встречу с тем, что вы хотели получить. So that's your job. То есть, вот, задать вопрос – это ваша задача.
So my job is to look at the questions that Max has already collected. Посмотреть на те вопросы, которые Максим уже насобирал. And to really talk with you about, to have a real dialogue with you. И начинать вот строить диалог с вами. About what coaching is, what it can be. О том, что такое коучинг, чем он может стать. Who you are as a coach. Кто такие вы в идентичности коуча. Who you can be. Кем вы можете быть. And what are the steps that allow you to get there? И какие шаги позволяют туда попасть. These are wonderful questions. Let me read them to you. И есть прекрасные вопросы. Сейчас я вам прочитаю. What is our true mission as a coach or a trainer in time of crisis? Now, that's an interesting question. Вот очень интересный вопрос. Что такое истинная миссия коуча и тренера во времена кризиса? I invite you to ask that for yourself, even if you're not a coach. И это вопрос, который я приглашаю вас задуматься, даже если вы не коуч. Even if you're not a trainer. И даже если вы не коуч. Because every person in this room, потому что любой человек, все люди, at least with some people in the world, по крайней мере для кого-то в этом мире выступает в роли лидера. Isn't it true? Это ведь так, не правда ли? So what is your true mission as a leader in time of crisis? Поэтому можем расширить этот вопрос, дополнить его таким образом. А что является истинной миссией руководителя, человека, который ведет других людей во времена кризиса? So I invite you into the dialogue. И я приглашаю вас к диалогу. Here's another question. Еще один вопрос, который нам предстоит How исследовать. can we revive the coaching space So so that our customers will be able to open up and develop necessary skills? Как мы можем, и авторы вопроса как бы взяли его в кавычки, оживить коучинговое пространство, так чтобы те люди, которые приходят к нам на коучинг, могли бы открыть для себя новые направления. That's a strange question because it has the word revive. Любопытный вопрос. Вот из этого слова оживить. I would like to suggest to you Мое предположение. Trends today continue to have coaching grow and grow and grow and grow throughout the world. Что все то, что сейчас происходит в мире, заставляет коучинг в нем только расти. So, in time of economic ups and downs, absolutely, it may seem like people stop coaching for a while. Когда вот экономика начинает скакать вверх и вниз, коучинг абсолютно востребован, хотя поначалу может казаться, что интерес к нему падает. But I think that's a good one to talk about as well. Я думаю, что это хороший повод, чтобы начать его обсуждать. Speaking about ups and downs, yeah. Well, there's a down. Okay, so those are some of the key topics. Any other critical ones in the room today? Это одна из ключевых тем, которые мы хотим предложить вам. Но что хотели бы, вот самое важное услышать вы? You absolutely want to have answers before you leave. Что-то, что вы абсолютно хотите услышать перед тем, как вы покинете. What is your mother's maiden name? Девичье имя вашей матери. No, seriously. Нет, ну серьезно. Please write them down. Я попрошу вас сделать следующее. Запишите то, что вот вы хотите спросить. Now, I want to talk about what coaching is for a moment. А пока вот оно у вас приходит и формулируется, я хотел бы немного времени взять на то, чтобы рассказать о том, что такое коучинг. Max has had my ear all the way down the hall, and he says, today there's a confusion between coaching and training. Макс меня там за углом заранее подстригал, чтобы сказать, что есть такое наблюдение. Сейчас люди начинают смешивать две вещи: коучинг и тренинг. Now, is that true for you? Do you know the difference between coaching and training? Это для вас вопрос. Действительно это так? Да? Вот вы знаете разницу между коучингом и тренингом? I bet you can answer the question. Если бы из вас кто-то ответил на этот вопрос, как бы это звучало? Anyone want to speak to it? Кто хотел бы попробовать? Stand up and speak really loud. Но только так громко всем, да?
Coaching is completely different from training. Коучинг полностью отличается от тренинга. Привел Максим Шоуна Мэрилин на ухо. How about a little Russian here? Немножко по-русски, да. Much better. Честно слово переведу. В общем, тренер учит навыкам и может делиться своей экспертной оценкой. Коучинг работает в пространстве клиента, использует его слова, его картину мира и воплощает его желание, то, что хочет клиент. Да. Такие желания исполняются. So let's put it another way. Спасибо. Давайте попробуем. Thank you. Спасибо. Wonderfully said. Прекрасно сформулировано. So a coach, a trainer, Давайте is сейчас an expert. по-другому, да, то есть вот, то есть что услышали, да? Тренер выступает в роли эксперта. He tells you, she tells you Он или она вам what's so in the field of her or his expertise. что как делается в области, в которой тренер является экспертом. Так? But a coach invites you to be the expert. Коуч своими вопросами приглашает вас стать экспертом. Now notice I just did that. I said, who in the room is an expert? Чуть-чуть отмотайте пленку назад. Смотрите, я только что это сделал. Да? Я спросила, кто в зале готов ответить? Иными словами, кто является экспертом? Я пригласила вас ответить на заданный вопрос. And a coaching style of training is all about engaging a group as deeply as possible. И когда мы говорим о тренинге с элементами коучинга, то это как раз вот та самая специфика, когда тренер максимально вовлекает аудиторию в диалог по поводу осваиваемого предмета. So there's not someone at the front answering the questions for you. То есть не то чтобы стоит человек перед группой и вот ему все по очереди зададут вопросы и получат свои ответы. But you finding your own inner meaning. Нет. Это больше про то, что можно создать способ находить свой собственный ответ. Now, training is interesting. Тренинг – интересная вещь. There's different styles of training. Вообще существуют тренинги разного стиля. Some is very procedural. Somebody is teaching you how to use Excel at your computer, and they go step by step by step, teaching you. Есть совсем учительские тренинги, они очень процедурные. Допустим, вы приходите на тренинг по тому, как пользоваться Excel, да? То есть и перед вами человек, который вам вот как там все устроено, вот все так пошагово и объясняет. That's learning a skill. Это тренинг про то, чтобы освоить какой-то навык. And it truly is training. И это вот do this, do this, do this. Это вот тренинг в изначальном понимании, узком понимании этого слова. То есть вот тренер делает вот так, ты сделал сам вот так, и так далее. Now, if that was a line, and this was one end of the line, the other end of the line, number 10. Такую линию шкалу на полу, и вот это как бы вот такой тренинг, это единица, да, то там, а здесь десятка в шкале, 10-бальной шкале. That's asking, exploring, wondering with the group. То есть здесь будет тренинг про то, чтобы задавать вопросы, исследовать, размышлять вместе с группой. What might be valuable for you to take home from this event? Это тренинг про то, чтобы выяснить, с чем ценным, важно этой аудитории вести сегодняшний тренинг. What is it that you came here to learn? То есть для чего именно и чему именно вы пришли научиться здесь сегодня? And you find your own answers. И тогда вы находите свои собственные ответы. Now we can do that with training, and we can also look at coaching the same way. То есть так это делается в тренинге. И только так это делается в коучинге. Now, sometimes as people start to learn coaching, they're way over here.
Иногда люди, когда они приходят учиться коучингу, они, собственно, их запрос на обучение, вот на такой тренинг. They're even afraid of becoming a coach because they think someone's going to expect them to know everything. То есть они приходят, более того, им страшно вот в этой точке, потому что им кажется, что сейчас вот с них спросят, если они что-нибудь не так выучат. They feel like they have to be an expert in some area. Они ожидают, что вот они проявятся сразу как эксперты в какой-то области. To dare to call themselves a coach. Isn't it true? И вот только тогда, когда вот они другому эксперту что-то докажут, вот тогда можно набраться храбрости и сказать по себе: я коуч. Well, there's some beginners in the room, everybody. Из новичков, которые вот только начинают осваивать коучинг, вы, конечно, не правы, да? All you graduate coaches. Вот те, которые уже выпускники. After practicing a while, are you at 1? Как, вот, or are you at 10? Те, кто выпускники, те, кто уже в процессе обучения начал практиковать коучинг, вы где на этой шкале? Where you sit with your client, you relax. You let them be the expert. Если вы вспомните вот себя в коуч-позиции, когда вот вы уже с клиентом, вот вы позволили себе расслабиться, задать вопросы, вы позволили клиенту быть экспертом. You assist them to shine up their inner knowledge and discover how much they know. Позволяете тому человеку, который обратился к вам, заметить, сколько он уже сам знает. You assist them as they discover когда вы ассистируете человеку в том, чтобы увидеть те блестящие идеи, которые у него были, он просто не замечал, что они у него есть. As they develop their focus. Когда пришедший к вам человек на коучинг развивает свое видение. As they develop their energy. Когда они развивают свою motivation. Свою мотивацию. So who here has moved way down the line и возвращаясь to 10? Let's see the hands. Come on, coaches. Коучинг, кто уже был на десятке? Hands up high. 10 fingers up. Руку, поглядите друг How на about друга. 10 fingers? Woo. Yeah. Okay, I see a lot of 10 fingers. Okay. Now, see, you're a little shy. И some of you, I saw a few people go like this. Я заметил, что некоторые их еще как бы так еще достаточно много застенчивости. То есть я наблюдал руки, которые поднимались как-то. It's about 8, they're saying. Okay, put up. Everybody, put up the truthful number of fingers. Хорошо, на пальцах покажите вот истину, как вы себя чувствуете. Come on, let's do it. Кто 8, кто 6. Nice. Now, beginners, you notice that almost always it's 8 or 7 or 9. И, коллеги, а вот теперь заметьте, пожалуйста, особенно начинающие коллеги, вот, обратите внимание, что всегда хочется поднять что-то такое вот 7, 8, ну вроде как бы уже достойно, но не 10. Now, this is not only a skill set. Понимаете, быть коучем – это не только набор навыков. This is a quality of being alive. Это некое качество бытия в этой жизни. And it has all sorts of wonderful features. И у такого существования есть масса замечательных аспектов. First of all, people learn to relax a lot more with themselves. Прежде всего, люди научаются внутри профессии в гораздо большей степени заниматься и расслабленно. They develop their humor and they lower their stress level a lot. Увеличивается уровень юмора в организме и снижается уровень стресса. Isn't it true? Как, согласны с этим? This is the secret about coaching. Профессиональный секрет. It's not just a profession. Ну, получается, что не только профессия. It's an inner ability set that allows you to live your life with joy. Это такой вот встраиваемый внутрь набор навыков, который позволяет проживать жизнь с радостью. So, let's continue this conversation a little bit. И продолжая наш разговор. In terms of the new global trends in the world of coaching. That's another question here. У нас еще есть такой вопрос, как новые глобальные тренды в мире коучинга. And let me tell you what I think is the biggest trend.
И позвольте поделиться тем, что в моем мнении является самым большим трендом. I'm very happy to tell this to you. И я очень счастлив, что могу вам это сказать. Coaching has jumped over a tipping point from being just a skill set to build a profession to being something that's truly about their human development. Коучинг проскочил некоторую точку количественно, да, где количество превращается в качество, а именно, то есть это уже по наблюдаемому факту не просто набор навыков, которые делают человека профессионалом, да, это нечто, что становится фактором человеческого развития. Now this is a key movement, a key shift. И это ключевая качественная подвижка. See, coaching has moved into the world of teaching, teaching in the schools. Коучинг переместился в область школьного преподавания. Not only because it allows people to learn better in the universities, for example. Не только потому, что, да, и поправка, не только школьного, но и вузовского, да, не только потому, что это позволяет людям учиться и учить быстрее. See, here I am at the 10 out of 10 again. То есть я здесь, видите, опять стал на эту шкалу, на 10 из 10 возможных. Because coaching provokes students at every level to take ownership of their own learning. Это так, потому что коучинг, по-хорошему провоцирует человека брать на себя ответственность за свой собственный процесс образования. So teachers coach as they teach. Поэтому, когда преподаватели добавляют коучинг в процесс преподавания, we're inviting the students to think for themselves. Мы приглашаем наших Learn for themselves. учеников и студентов образовываться самим, Ask their own questions. задавать свои собственные вопросы, Participate. Участвовать Engage. И вовлекаться других в поддержку этого процесса. Now, what do you think? Isn't that a great new trend? Как для вас? Это хороший тренд? Yeah. I mean, seriously. Нет, это серьезный вопрос с моей стороны. See, coaching has mainly been in the world of business up to this point. Понимаете, до вот этой поворотной точки, основная среда обитания коучинга был бизнес, применение в бизнес-среде. And I speak as a business coach. И я сейчас говорю и радуюсь этому событию именно как из идентичности бизнес-коуча. I'm working a lot in the corporate world. It's growing as well. The coaching is growing there. Я по-прежнему очень много работаю в корпоративном мире, и там востребованность коучинга тоже растет. Coaching is growing in the world of entrepreneurship. Коучинг также растет как способ поддержки предпринимательства. Who more than entrepreneurs want to really build their business to be strong? Потому что, наверное, трудно найти человека, который больше бы хотел развивать бизнес, чем владелец бизнеса, так ведь? So I travel the world. Ericsson is in 45 countries. Вот почему я очень много путешествую по миру. Эриксонский университет представлен уже в 45 странах. And this year in particular, it feels like I'm in all of them. Or at least I'm going boom, boom, all over the place. И вот этот год особенно выдался таким, что это такое ощущение, что вот я одновременно во всех местах, да, потому что я непрерывно перемещаюсь. And what I keep finding is I have classes full of entrepreneurs and classes that have teachers. И вот если говорить о трендах, то что я обнаруживаю, что передо мной все чаще и чаще оказывается аудитория, где по преимуществу находятся владельцы бизнеса и преподаватели. Okay, now there's a few more growing trends. Но, разумеется, это есть еще и иные тренды. One is that corporations are using more internal coaches. Один из них заключается в том, что корпорации, крупные компании все чаще и чаще используют внутренних коучей. So if you're a coach at this point looking for potential work,
I suggest go to the corporations and perhaps for a couple of years be an internal coach. И если вы сейчас коуч, который выбирает свое направление, то вот это мое предложение исследования для вас. Посмотрите, насколько это возможно, да? То есть на пару лет пойти в корпорацию внутренним коучем. The Fortune 1000 companies now, about 75% of them want to build their own cadre of internal coaches. Если брать вот опрос по первой 1000, которые определяет журнал Fortune, крупных компаний, то 75% из них, то есть 3/4, заявляют о своем намерении создать или расширить вот внутренний штат коучей. Who here is an internal coach? Так, кто из присутствующих уже внутренний коуч? Okay, so talk to some of these people. Так, вот поглядите на этих людей, и когда у нас... We'll have a break at the end. Когда у нас в конце Go chat with them. просто перехватывайте их, они вам больше расскажут о том, что там и как. Okay, so what are some more trends? Какие еще существуют тренды? Well, this is an interesting one. А вот еще интересно. A lot more coaches are realizing that the whole game of coaching becomes thrilling, becomes really joyful when you can see the results of your work in the lives of others. Все больше и больше коучей осознают, что вот в коучинге есть такой элемент захватывающей игры. Да? То есть это вот азарт, который приходит, когда ты понимаешь, что вот как бы плоды твоих трудов как коуча, они наблюдаемы в жизни людей вокруг тебя. Now, to some extent, we can do that working as individuals alone, but it's harder. То есть до некоторой степени это очевидно, когда вы работаете как вот такой коуч-одиночка, да? То есть коуч, который ведет индивидуальный лайф-коучинг. It's much easier if you form teams and work together with other coaches. Так можно, но так как бы не всегда наблюдаем. Да? Гораздо быстрее, легче и веселее получается, когда работаешь в команде коучей. And specifically, if you organize what I call coaching games. И в особенности здорово это получается, когда вот из этого элемента игры вы просто и переходите в то, чтобы делать коучинговую игру. Now, many of you know that I wrote a book called "Do You Want to Play the World Game?" Многие из вас знают, что я написал книгу, которая так и называется «Хотите ли вы играть в мировую It's игру?». over on the side here. И, собственно, книга у нас там представлена. Has anybody who's read it in this room? Кто ее читал? Hey! I'm very pleased to hear that. Я очень рада, что это так. Because it's about game thinking Потому что connected to coaching. это про игровое мышление, соединенное с коучингом. Now, why games, everybody? Why would we want to connect coaching with games? Почему нам вообще пришла эта идея? Как вы думаете? Соединить коучинг с играми? Yeah. Мне кажется, Громко, чтобы все услышали. мне кажется, как раз во время игры лучше всего человек познается. Я вот помню одну идею Платона, что лучше всего узнать человека во время игры. Мне кажется, поэтому коучинг помогает. So it's mainly because during the game, the essence of a human being is perceived more spiritual. So maybe there's some maximum from Plato who said that you want to know the person, play the game. Wow. Well, you got right to the heart of the matter. Ну что же, вы упомянули вот самую суть дела. See, when we play a game, our intention opens up. Когда мы играем в игру, наше намерение раскрывается. Think of players on the field. Sports, for example. Если мы возьмем любую спортивную игру, да, то есть вот когда игроки выходят на поле. What makes watching sports so exciting? Почему людей так захватывает там не просто участие, а наблюдение за игрой? What's a great sport that you enjoy? Вот кому какой большой спорт нравится? Сокер? Okay, soccer is the one I don't know. So tell me about soccer. Football. See, we don't play it in Canada.
Very few. У нас это единственная игра, которая ничего не No, stay with soccer. Окей, ладно. I want to learn about soccer. Я про нее узнаю, про эту игру хотя бы. Да, что... Okay, so what makes soccer fun? Расскажите, почему это так, в вашем мнении? Почему людям вот так захватывает наблюдать, играть и наблюдать? Разные тактики. Different tactics. Okay, you can learn lots of tactics. Разные тактики. За русский болит. So we're supporting our team, so belonging, feeling of belonging. Okay, it's our team. Это наша команда, то есть ощущение принадлежности к чему-то большему, да, к чему-то более значимому. Yeah, we can celebrate our team. То есть мы можем праздновать победу своей команды, мы переживаем. And that means we like to win, does it not? И сие, среди прочего, означает, что нам нравится выигрывать. Так ведь? See, human beings love to win. Это, Let's be honest. давайте честно, выигрывать мы любим. Isn't it true? Это ведь так, да? Yeah, we love to win. Мы любим выигрывать. They are knowing our goal. Okay, so we like to win. We Да. like to know our goal. Our goal. Say it in Russian. То есть нам нравится, когда мы знаем нашу цель. То есть в игре ясно видна цель. Clear goal. Clear goal. Now, То есть не think просто... about, coaches, think about your clients. А теперь внимание, коучи. Теперь перенесите все это на своих клиентов. Are these some of the things they concern themselves with? Вот о чем они думают, с чем они к вам приходят, что их захватывает процесс. What else do we love Что еще нам About нравится games. в игре? Почему мы, вот, about, say, soccer, about football? когда мы говорим о футболе, да, People like to win, they want to have a clear goal, Dynamic. they're dynamic. движение, да, то есть динамика, игра это движение. Yeah. See, there's a lot going on all at once. То есть одновременно происходит масса вещей. Well, look, I don't know much about soccer. Are there specific rules that make a difference? И игра по правилам. Да? Yeah, there's rules, they're known, and there's fair games. Okay, it has to have rules, it has to be fair. То есть это игра, и правила видны, и видно, когда игра честная. Да? How does the game end? Как завершается игра? Is it end when somebody makes a goal, or does it end because of the time? It's both. So, Мэрилин спрашивает, да, как игра завершается? По времени или по набору забитых голов? Я говорю, и так. It's both time, so the timeline plus the number of the goals. And, The number of the goals. and it does come to an end. Да, то есть есть некое время, да, то есть игра начинается в определенное время, и есть внешний фактор, она завершается в определенное время. Okay, so it's dynamic, it has clear Динамика, goals, it ясная has цель, rules, it's правила, fair, честность, ends, время завершения, Удовольствие. and the pleasure. and gives you pleasure. It's fun. И удовольствие играть. Right. Okay, now, everyone, Ну что же, внимание всех. what would football be like if it didn't have any rules? На что был бы похож футбол, если бы не было правил? Okay. What would it be like Скорее всего. it wasn't possible to win? На что была похожа игра, если бы в принципе невозможно было бы выиграть? То есть игра без конца. Would you like to go to the game? Ну, вы бы ее хотели, вот вы бы ее смотрели, вы бы за нее болели. Смысла бы нет. There will be no sense to watch. Uh-huh. What would it be like if it never ended? Если бы, да, ну как бы такой выигрыш, такое счастье без конца, то есть сюжет без завершения. Ooh, now think about this. What's a little bit like what I'm talking about? See, what do you do every day that doesn't end, that you can't win at? То есть что-то, так вы представляете, какой мир вырисовывается потихонечку, да? То есть что-то, что длится без конца и где невозможно выиграть. So, no final outcome. No clear goals, Нет ясной цели, can't win. нельзя выиграть.
Doesn't that sound a little bit like a lot of the jobs people go to? Ничто не напоминает, вот как люди описывают ту работу, на которую они ходят каждый день. Groundhog Day. День сурка. See, this is where coaching comes in, everybody. И вот здесь коучинг может создать разницу. We've been living since the beginning of the Industrial Revolution in a world where work was defined top-down. Со времен, вот как началась промышленная революция, мы живем в мире, где вот работа, да, то есть как место службы, как, определяется вот, сверху вниз. As a kind of a content, we're producing something. То есть на уровне контента. То есть человек является участником производства чего-то. It might not be a product, it might be a service. Не обязательно вещественный продукт, это может быть услуга. But it's all about what gets produced. Это всегда про контент. Да? То есть мы создаем какой-то контент, мы его производим. It's not like a game. На игру не похоже. It goes on day after day after day, right? Нечто повторяющееся, что идет день за днем, день за днем, день за днем. Так? And it's not about the context. И это не про контекст. See, the coaching context is all about being human. А коучинг – это про контекст бытия человека. The game of life. Это про то, чтобы играть The в игру game жизни. of really living with passion and purpose. Жить и со страстью, проживать день в своих чувствах и со своим предназначением. And if we don't have a passion and purpose for our life, А если ни того, ни другого, ни страсти, ни предназначения, if we don't like the games we're playing, если мы играем в игру, if которая it нам looks an нравится, awful lot like work, то это начинает до ужаса напоминать работу. then it's time to change. И тогда наступает время что-то поменять. It's time to turn your life into a game worth playing. Время на то, чтобы поменять жизнь на режим игры, который вам нравится. Where you set rules that are worth it. Где вы устанавливаете те правила, по которым эту игру честно играть. Where you decide what's worth celebrating. Где вы решаете, что вам правда. See, then И тогда you begin to play the game of life in a whole different way. вы Just like the начинаете players on the field do. играть в игру совсем по-другому. Да? И тогда это вот та игра, которая напоминает то, ради чего мы, собственно, смотрим спортивные игры. See, that's the heart of coaching right there. И в этом-то и есть суть и сердце коучинга. To find the game of life that's really worth it for you and play it with all your might. Помочь людям найти игру их жизни и действительно начать в нее играть. Now, that's also the trend in coaching. И, возвращаясь к нашему разговору основному, это еще один увеличивающийся That's why тренд I коучинга. wrote that book, Do You Want to Play the World Game? Вот ради поддержки этого тренда я написал книгу «Хотите ли вы играть в мировую игру?» Because the world needs human beings who are playing the game of life. Потому что мир нуждается в людях, которые играют в игру жизни, Like life belongs to them. которые происходят They've got the ball. из того, что в этой жизни как бы мяч передан им. We're on the field. И мы на поле. And to the extent that we truly play that game, И в той степени, в какой мы действительно играем в эту игру, we come alive. мы оживаем. What the world needs are people who've come alive, who've said, hey, the game of life is really my game. Этот мир в чем этот мир нуждается? Это в оживших людях, в тех людях, которые говорят, вот, это игра моей жизни, и в нее стоит играть. Now, I'm using a metaphor here, but this is highly relevant to all of us. Я здесь пользуюсь метафорами, но это метафора про то, что важно всем нам. Because it's the difference between owning the context of our life Потому что есть разница, когда мы владеем
контекстом нашей жизни. Which is what coaching is all about. И коучинг это по сути про это. Setting the rules. Про то, что мы формулируем правила, Deciding the goals. Ставим перед собой ясные цели, Choosing the challenges. выбираем те вызовы, которые мы готовы принять, Celebrating the joys. и празднуем те радости, которые с нами случаются. And going through life like it is a have to. И мы живем жизнь не из мы обязаны. Have to go to work today. То есть это не про то, что Oh, the kids are home from school. I have to figure out something for dinner. Ну, грязная работа, надо же как-то зарабатывать, надо как-то кормить детей. Well, that may not be this generation, but wasn't it your parents' generation? Разумеется, это может быть не про вас, но что-то такое знакомое из поколения ваших родителей. It was my parents' generation. Язык разговора. Да? По крайней мере, это было точно про поколение моих родителей. What kind of world do we want to leave for our children? И тогда вопрос ко всем. А какого рода мир мы хотим оставить своим детям? Okay, so the trend in coaching is to really focus on this key part of the matter. И вот один из новых трендов в коучинге – это как раз вот фокусироваться на сутевых вещах, о том, что является самым важным в жизни. And it's really about time, actually, because И это еще и the world is in a crunch right now. вот про время, да, потому что мир начинает похрустывать. I was talking to a group about the first time I came to Moscow 25 years ago. Я помню, That как was я... 1989 I started coming to Moscow. That's actually 27 years Moscow. Yes, and it was Soviet Union at that time. It was Soviet Union. И мы тут немножко выясняли, когда же это было в первый раз, это было 27 лет там назад, если мы сейчас все правильно посчитали, нас поправят. 89-й год, вроде правильно, да? То есть это еще даже была не Россия, это еще был Советский Союз. And at that time, people were standing in lines at this time of year in the snow, attempting to get into the grocery stores to get cabbage and onions and bread and not much else. И я помню очереди, которые когда стояли, то, чтобы зайти в гастроном, чтобы купить чего-нибудь из того, что там было. А было там в те времена немного. And then in 1 year, it all changed. И все поменялось буквально в один год. In 1 year, В один год. all of a sudden, the ground floors of all the buildings were being turned into plate glass, and people were building their businesses. Вдруг, откуда ни возьмись, все первые этажи стали превращаться в магазинчики, где люди открывали свой бизнес. And neon was going up everywhere. А вдруг, откуда ни Neon возьмись, lights. взялись неоновые светящиеся вывески. And entrepreneurs were putting their signs up. То есть те люди, которые что-то предпринимали, начинали ставить свои вывески. And I kept coming back. I kept watching this change happen. И я возвращалась год за годом. Я видела, то есть, каждый раз я наблюдала, сколько всего изменилось. And what did I see? I saw people who got happy because they had choice in their life. И я видела людей, которые при всех обстоятельствах были счастливы. Почему? Да потому что у них появился выбор в жизни. The joy of building your own business. Радость создавать свой бизнес. The joy of determining the goods you want to sell. Решать для себя, вот And getting your own dreams. чем ты хочешь торговать, какая у тебя мечта. And interacting with your customers. Радость от успешного взаимодействия со своими клиентами. So you know what I'm talking about. Вы знаете, о чем я говорю. The more room we give ourselves to live in, Чем больше то пространство, в котором мы позволяем себе жить, to learn what we want to learn, учиться тому, чему мы to научаемся, develop our own vision, создавать свое собственное видение, the more relaxed and joyful we become. тем больше возможности расслабиться и жить в радости у нас появляется.
Now, that's the framework in which coaching also got born. Это, собственно, вот тот формат, те исходные обстоятельства, в которых и зародился коучинг. See, it's been around for a long, long time. It was around in our parents' generation as well. Мы можем сказать, что что-то подобное было здесь уже довольно давно, да, что что-то подобное было даже во времена наших родителей. But it wasn't called coaching. Это просто тогда коучинг не называли. It was called love. Тогда это называли любовь. It was some loving grandparent who sat down with you when you were a teenager and really wanted to know what you wanted to do with your life. Нет, действительно, вот вспомните. What did you want to become? Вот тот кто-то из прародителей, дедушек или бабушек, которые действительно с любящим вниманием спрашивал вас так, что вы ему отвечали. Кем ты хочешь вырасти, кем ты по-настоящему хочешь стать? Do you remember that? Somebody who listened and wanted the best for you and кто wondered what your dreams were. И слушал, кто был на стороне ваших планов и мечтаний. That person was a coach. Тот, кто хотел всегда лучшего и того лучшего, что есть в вас. Вот этот человек и был вот таким коучем. See, they didn't tell you, did they? Вспомните, эти люди немного говорили вам, типа, вот ты должен. They wondered with you. Но они всегда мечтали вместе с вами. And so the world has had coaches for many, many years. То есть вот такие коучи были в этом мире издревле. But the science that we need to bring to our children today Но вот та точная наука, которую вот мы теперь можем передать детям, is how to think that way all the time. Это наука про то, как мы можем вот мыслить в коучинговом стиле всегда, когда захотим. How to live in the world of choice, Жить в мире выборов, the world of professionalism with each other, в мире, где мы профессионально, осознанно общаемся друг с другом, where we listen to each other, где мы слушаем друг друга, where we genuinely can negotiate with each other. где мы по-настоящему можем быть в переговорах друг с другом. I'm teaching a course on negotiation. Вот, сейчас я здесь веду тренинг по переговорам. Someone wrote a note today and said, how come you're not talking about the hard kind of negotiation, the tough negotiations? И сегодня был такой вопрос, его задали в записке. Как же так, что же вы не рассказываете, как быть жестким переговорщиком? And I said, what we're doing here goes way beyond tough negotiations. И мой ответ был, то, чем мы занимаемся здесь, позволяет достичь гораздо большего, чем жесткие переговоры. Coaching goes much deeper and much further. Коучинг позволяет пойти гораздо глубже и гораздо дальше. Because it allows us to trust ourselves. Потому что он позволяет нам довериться самим себе. Now I'm ranting a little bit here. Так, вот тут я уже немножко меня куда-то сносит. I'm talking loosely. То есть я уже начинаю говорить на свободные темы. So I do want to answer your questions. И я действительно очень хочу ответить на ваши вопросы. But is what I'm saying relevant to you? Но скажите, пожалуйста, то, что я сказала вам к всему моменту, было ли это ценным для вас? Yeah, we do live in difficult times, don't we? И мы ведь действительно живем в трудные времена, не правда ли? And it's not just here in Russia, it's in the whole world. И это не только про Россию, это про весь мир целиком. We're hitting a tipping point, everyone. То есть мы все как бы вот въехали в точку невозврата, Where we have a choice. где нам надо просто принимать решение. And the choice is we either choose to live in habit and fear, or we strike out for the larger possibilities of being human. И выбор, примерно такой, да, или жить из старых привычек и в страхе, или же прорваться в какой-то новый мир, где есть свободный выбор. We live in the age of ordinary people. It's not the age for the great heroes of the world. И это эпоха, сейчас переведу негативно, да, интересное слово, заурядных людей.
том смысле, что это не эпоха героев, которые все за всех придут и сделают. That's why your coaching makes such a difference. Вот поэтому-то коучинг и может создать такую разницу. Because today we're creating the world that our children are going to inhabit. Потому что сегодня мы создаем тот мир, который в будущем унаследуют наши дети. And if we don't do it, it doesn't get done. Если этого не сделаем мы, этого не сделает никто. The heroes went away somewhere, I don't know. But they're not around in the 21st century. Have you noticed that? Не знаю куда, но, как вы, наверное, заметили, герои из этого мира ушли. То есть, It's up to us. герои, которые все делают за всех, исчезли, да? Значит, приходится нам самим. This is the era of ordinary people. Это эпоха обычных людей. To assist people around them, to assist the people in their offices and on their teams, Ассистировать, помогать and in людям the вокруг schools, себя, коллегам и подчиненным себя в and the офисе, people who are working with medicine, тем людям, вместе с которыми вы преподаете в школе и в других учебных заведениях, and in the или которым вы universities. преподаете. These are all people I know who are taking up the torch of coaching. Вот все люди, которых я знаю, так иначе связаны с этой средой, и там огонь коучинга всегда готов принять. And they're assisting the people around them to take on some area of leadership that perhaps they wouldn't have taken on. И это помощь людям в том, чтобы в той жизни, в которой они живут, где-то, в какой-то степени, в отношении с кем-то, брать на себя ту лидерскую функцию или то качество лидерства, которое до этого не было в доступе. And as people grow into their humanness И по мере того, как люди раскрывают свои истинно человеческие качества and leave their fear behind, и оставляют позади свои страхи, the games start. а, The games start. игра начинается. So I want to talk to you for a moment about fear. May I? Можно сменить тему и немножко поговорить о страхе. Yeah. Because right now, to be perfectly honest, the world is full of fear. Потому что, будем откровенны, теперешний мир полон страха. We could go into the politics of it all. Who's afraid of who? Ну, возьмите любую политическую область, начнем обсуждать, и это в сухом остатке про то, кто кого боится. It becomes crazy. Мне это уже напоминает безумие. And if you look at the media, it even gets crazy. Хотите от безумия перейти к помешательству, посмотрите, что в масс-медиа. Everybody's telling you who you should hate and who you should root for. It's crazy. То есть вам подробно объясняют, кого надо ненавидеть. Да? But let's look at the nature of fear. Ну, давайте посмотрим на природу, откуда берется страх. Fear is actually very small in our life. It comes from our internal dialogue. Подлинных причин для страха в нашей жизни по-настоящему очень мало. Да? То есть вот то, что мы называем страхом, чаще всего это просто обрывок внутреннего диалога. And this is an area where coaches work all the time with И their это clients. область, в которой мы как коучи каждый раз работаем, когда работаем с нашими клиентами. What are you telling yourself about that? Вот что вы себе сами рассказываете про это? What would you rather be saying? Вот что вы хотели бы говорить вместо этого? Because fear is just a lot of old messages, many of which we picked up as children. Страх – это старые записи, старые аудиозаписи, многие из которых как бы, у нас застряли еще со времен детства. And it was very useful to us 10,000 years ago. И вот механизм был очень полезен для нас, нас очень выручал, был незаменим 10 тысяч лет назад. Not so much today. В наши времена гораздо меньше степени. So, fear for mammals is very interesting. It produces a lot of chemicals in the body to either run or to hide or to fight. То есть страх в физиологии млекопитающих очень любопытную роль играет. Он
позволяет телу вырабатывать массу гормонов, которые помогают нам, заставляют нас или спрятаться, или сбежать, или сражаться. So physically, it tends to, the most common response is either to run or to freeze. То есть наиболее частый телесный отклик на страх – это или сбежать, или как бы замереть, вдруг не заметить. We call it dissociation. И это состояние, которое мы называем диссоциированностью, то есть отчуждением. We stop using our big cerebral cortex and move into a chemical response in the body where we can't really think anymore. Мы отчуждаемся от своей подлинной человеческой сути, мы как бы обесточиваем нашу большую кору и начинаем жить вот такими старыми, древними откликами, идущими от нашего тела. We move into the emotional brain, which is about 1,000th the size of our cerebral cortex. Мы перемещаемся, как бы, точка нашей личности переезжает, да, из вот этой большой коры в эмоциональный мозг, который, ну, наверное, по объему связи как в 1000 раз меньше, чем вот это. И мы диссоциируемся. Brighter, darker one? Okay, I can use the green one. How about it? Okay. Okay. So fear produces dissociation and chemicals in the body where you can't think very well. То есть страх продуцирует диссоциацию, то бишь отчуждение от процесса человеческого мышления. Да? Мы не можем толком думать, когда мы испуганы. And dissociation, if it becomes a habit, and it often does, И если привычка вот так жить диссоциированно становится привычкой, а так довольно часто происходит, people go to jobs where they dissociate every day. люди, многие люди ходят на работу, и они диссоциируются вот сразу, как на нее заходят. Oh, I can't be myself in this job. То есть идея такая, что на работе это как бы и не я там, I там won't give нет. myself to this work. То есть я там отбываю. I'll just do it for the money. То есть я там только ради денег. I'll do it to survive. То есть я это делаю, потому что иначе здесь не выживешь. And they dissociate. То есть этот разговор диссоциирует человека. And this produces a sense of loss. И если так жить, то появляется ощущение потери, Real loss. утраты. Loss is something you notice when you come home from work. Это то, что люди замечают, когда они приходят с работы. It's a kind of tiredness. Oh. С такой работы домой. And loss, if people live in loss very long, И если люди достаточно долго живут в режиме утраты, leads to addiction. ведет к зависимости. Now, it could be any kind of addiction. Причем зависимость в самом широком смысле этого слова. Some people sit down and turn the TV on. Зависимость от того, чтобы пялиться в телевизор. You know what it's like. Ну, разумеется, не про вас, но вы знаете, что это, да? Some people open the refrigerator. А кто-то вот так распахивает холодильник. Some people find that bottle. И кто-то находит... Some people go gambling. Кто-то начинает играть вот именно в такие. Some people shop. Кто-то отправляется на шопинг. Then, of course, there's Facebook. Ну и, разумеется, для тех, кто избежал этих искушений, остается везде. See, anything to notice that you're not being alive. Все то, что каким-то образом позволяет утешиться от ощущения утраты, что вот ты как-то не живешь. People don't want to notice Все то, что позволяет, that they are not being fully alive. позволяет не замечать, что полной жизнью ты не живешь. So these habits can go on for a lifetime. И эта привычка может продолжаться всю жизнь. I'm teaching a course called The Freedom to Love this next week. На следующей неделе у нас будет тренинг под названием «Свобода любить». And it's about this cycle and how people can break out of it. И он как раз про те навыки, те умения, которые позволяют нам вот из этого цикла выбраться. Because all of this, what does it produce in the family? It produces
what I call cranky or grumpy people. Потому что это то, что, если мы как бы, посмотрим это в контексте семейной жизни, это создает ворчунов. То есть тех людей, которые вот, всем недовольны, и это, именно это наследие передают. You know, if somebody has been working all week at a job where he's not being alive, when the weekend comes and the kids say, come and play. Потому что если человек вот всю неделю проработал на работе, где он как бы и не живет, да, и вот он приходит на выходные, и к нему радостно у него прыгает ребенок, то leave me alone. I haven't had any time to myself. I want to read the newspaper. Ты говоришь, слушай, ну дай побыть, ну отстань, ну дай полежать там и так далее. Да? Do you know what I'm talking about? Знакомо то, что я рассказываю? See, if you're not doing it, maybe your parents did. Возможно, вот это не в вашем опыте, но наверняка это встречалось в жизни ваших родителей. Most of the world lives this way, everyone. И внимание всех, большая часть мира продолжает жить подобно. I travel the world. Я путешествую по всему миру. It's a human crisis. Это кризис человеческого бытия. It's not just a Russian crisis or a North American crisis. Это не вот про тот кризис, о котором все говорят, и который, так сказать, да, можно сказать, в нем Россия, да, в нем и США, и Канада. It's us human beings meeting the point where we need coaching. Это мы, как человеческие существа, все вот приехали до той точки, где To нам find our очень choices again. становится необходим, чтобы вот найти свой жизнь, сделать свой жизненный выбор. Now, this cycle can just go on И and get worse. это, скажем так, такой как бы, порочный круг, да, то есть взаимоподдерживающий, да, вот это вот But what if we do youth ворчливость, coaching и она усиливает диссоциацию, и так она уходит. or even self-coaching? Итак, что позволяет сделать коучинг и даже как бы самокоучинг, то есть применение коучинга к самому себе, не к поддержке другого человека. We start with the very same brain and the very same fear. Мозг остается тем же самым, то есть в коучинге он никак не мутирует, да? But we have somebody we can communicate to. По-прежнему есть страх, но есть, теперь появляется возможность коммуникации. What breaks fear open is communication. Что прерывает на самом начале стадии страх, это возможность говорить о нем. Because fear is just a small trance. Потому что страх в нашем случае это всего лишь маленький транс. Just like anger is, or any of the other emotional states. Как любое нересурсное другое эмоциональное состояние. They're small. Это что-то They're internal dialogue, something we say to ourselves that goes round and round. маленькое, пусть и громкое послание из нашего внутреннего диалога, которое вот просто закольцевалось и все время повторяется. Oh, this person insulted me. Этот человек меня оскорбил. Or whatever it is. Вы можете заменить эту фразу на любую. And so that old fear, as soon as we communicate to someone who can listen То есть, если with мы open ears, коммуницируем с человеком, неважно, с каким, внутренним или внешним, но у кого слух открыт, from coach position. с тем, кто слушает нас из коуч-позиции, Now that means that they're listening, but without judgment. Слушает без оценочных суждений, They're not giving us advice, не дает нам совета, but they're asking questions но задает вопросы. that allow us to notice our purpose. Вопросы, которые позволяют нам заметить наше предназначение, нашу главную цель. What's even more important than that old fear? Что могло бы быть для нас важнее, чем бояться этого старого страха? And suddenly, as we get in touch with our purpose, our goal, И внезапно, когда мы входим в контакт с нашим предназначением, с нашей целью, we open up our sensory awareness again. We move past the internal dialogue. мы раскрываем каналы восприятия. То есть мы оказываемся ассоциированы, то есть вновь в контакте с нашими чувствами. We get present. То есть мы оказываемся вот в моменте сейчас. We notice what we want. Мы замечаем то, что мы хотим.
Хотим, прошу прощения. Isn't it true? Как для вас? Is that what happens with you in a coaching Имеет смысл session? для вас вот это? Это так с вами происходит? Yeah. And so it doesn't matter what we're starting with. The cycle is broken. И неважно, сколько циклов уже было вот тех, да, главное, что происходит прерывание вот этого цикла. And we start to build a new brain. И мы начинаем выстраивать новые соединения в мозге. And this is called neuroplasticity, И это называется нейропластичность. where every time we think thoughts that take us out of the old patterns, we are recreating the context of our life. Это действительно так. То есть каждый раз, когда мы думаем вот о чем-то по-новому, если когда мы создаем как бы новый мыслеобраз, это перестраивает вот нашу систему. Now we're back to joy again. И тогда в нашу жизнь возвращается радость We're back to energy. и энергия. We're back to the experience of positive awareness. Мы не просто воспринимаем мир, мы воспринимаем его позитивно. And it doesn't take long. We start to build out further and further. И тогда это движение начинает расширяться. Вот такой цикл начинается очень быстро. Now I want to say that's the true challenge for humanity. И я хочу сказать, что это подлинный вызов, который стоит перед человечеством. To move beyond the habits that we were trained into in schools, in our early childhood. Оставить позади те привычки, которые мы восприняли в системе образования в раннем детстве, и увидеть мир. To see the world as something hard and difficult that we have to work hard in. По-новому, да, не так, как нас приучили его наблюдать, как место, где надо тяжело и много работать. And stop learning early. Где учиться надо рано, потому что потом поздно. This is our challenge. Увидеть мир по-новому – это вызов для человечества, это вызов для нас. Okay, now I answered one question and I took quite a long time. Ну что же, я ответил на целый один вопрос. And the question is really, what is our true mission as a coach in time of crisis? И, наверное, это тот самый вопрос. А что является нашей подлинной миссией как коучи во времена кризиса? And how to revive the coaching space where our customers will be able to open up and develop the necessary skills. И, наверное, это также ответ на вопрос, а как нам оживить то пространство, в котором наши клиенты могут раскрыться и начать развивать себе новые навыки. And what I've really said is that everybody, all of us, need a mission. И, наверное, вот самое главное, мое послание вам, это как раз в том, что нам всем нужна миссия. That it's the time for it now in the world. И настала пора для этого в том мире, в котором мы живем. To assist people to find their game and play it. Помочь людям в том, чтобы найти свою игру и играть в нее. The games that give most satisfaction are contribution games, by the way. И те игры, которые доставляют нам наибольшее удовлетворение от игры в них, это те игры, которые про то, чтобы быть вкладом других людей. Have you noticed that? Не замечали? Any way that you're making a difference to others creates joy. Но вспомните, каждый раз, когда вы создавали какие-то позитивные изменения в жизни других людей, разве это не доставляло вам радость? Иногда куда больше, чем для них. We are bringing hundreds of people together in Bali in the beginning of April. I invite you all to come. И у нас будет событие в начале апреля на Бали. Туда съезжается много людей. Приглашаю вас. And it's the World Game Think Tank. Мы называем это мировая игра, мозговой штурм. It actually goes from April 1 to April 13. Начинается, is it 1st of April? Yes, April 1. Начинается 1 апреля, вот Nobody Will Believe Us.
Okay, April 13th. Okay, the end. I mean, 1st of April. Come on, give me this. It's International Book Day. Вы не поверите, но все начинается 1 апреля. И большое событие. То есть помимо вот такого, то, что называется простым русским словом think tank, иногда переводится как мозговой трест или мозговой штурм, будет еще целая череда тренингов. Да? И там будут вот все эти спикеры, которые вы здесь видите. В скорости вот, аннотация появится на русском языке у нас на сайте. The actual conference is on the 6th and 7th. But we have speakers, coaches, thinkers, philosophers. Но туда, там будут знаменитые коучи, знаменитые люди, известные философы, мыслители. And we're all coming together to look at the different areas of coaching that we can actually turn into great games, the fields that we're in, Мы все собираемся and how to do it. чтобы посмотреть, как коучинг в тех областях, которые мы применяем. Да, и говорит, а мы вот сурми этих людей, да, как его вот в этих областях жизни вот перевести в режим игры. I start the conference, I start the whole event on April 1 with a course called Advance of the Spirit. Some of you may have done that program here. Да, кстати, кто был на продвижении духа? Глубинный коучинг продвижения духа. Окей, немногие. Там этот курс будет, начинается он вот как раз с 1 апреля. On the 6th and 7th, 6 и 7 we'll have people from every continent, coaches from every continent. вот будет та самая собственная вот Translators in Russian and Chinese and туда съедутся люди, наверное, со всех континентов, будет синхронный перевод, Indonesian, включая русский язык. and we're going to be thinking about all the ways that we can truly turn coaching into the tipping point for world consciousness. Именно о том, как создать, превратить коучинг вот именно вот эту точку поворота в нужную сторону. Do you know how a tipping point works? Вы знаете, как вот концепцию поворотной точки? Tipping point is really interesting. This is new technology, Это очень интересная технология. new understanding. То есть технология, которая рождается с некого понимания. Да? То есть вот, как формируется то, что вот вы называли трендами. Notice how many trends in the world Вот that we откуда это became берется? part of. Вот вдруг все The начинают internet, этим for заниматься. example. Интернет, например. In 2 years, it went from 1% to 10% to 100%. In many countries, То есть активное пользование интернетом. 95%. Год, много-много лет все двигалось, да, долей процента к проценту. Потом за 2 года 10%, через год в некоторых странах 99% взрослого населения активно и постоянно пользуются интернетом. A tipping point happens И есть такое наблюдение, что вот эта вот как бы поворотная точка, с которой when a начинается certain number of people возникает, fall in love with the same thing. когда определенное количество людей вот в данном сообществе Now, it's like a mountain that you climb. влюбляются во что-то. Вот им нравится этим заниматься. The bottom part down here is the area where people just see somebody else has got a new hairstyle or a new cell phone, and they get interested. То есть и это не важно, про что идет речь, но как бы здесь получается такая перевернутая гора. Ее основание, основная масса людей, это те люди, которые просто наблюдают: о, смотри-ка, появилось что-то новое, да, вот теперь так модно там стричься, или вот, окей, смотри-ка, все ходят с говорящими коробочками. So, in the area of technology, what people use, their clothes or their Если говорить о мире computers, вещественном, да, то есть вот то, что люди, чем люди обладают, да, то есть вещи, да, стиль, мода в одежде, компьютеры, телефоны,
we've discovered that if 10% of the people in a company or a nation take on that technology, it quickly spreads out to everybody. То есть есть четкое наблюдение. Если в данном сообществе, например, вот, культура данной корпорации, да, данный бизнес-слой, данная нация, да, вот 10% что-то начали делать, вот на уровне вещи, да, вот у них это и есть, все остальные тут же к этому подключаются. 10%. 10%, каждый десятый. But climb the mountain a little bit. Но если подняться чуть-чуть вверх по горе, This is the level of things that we use. это те вещи, которые мы применяем, да, вот они у нас есть, мы их делаем. This is the level of our intention and our values and our motivation. Поднимемся выше, на уровень того, что нам важно, уровень нашей мотивации, наших ценностей. But what about the level of who we are as human beings? Давайте еще выше, да, на уровень вопроса «кто?», да, Our very нашей identity. личности, да, то есть с кем мы себя отождествляем. See, if you're around somebody who is acting like a leader Если вы and находитесь speaking their own truth in a way that you trust, в присутствии человека, который вот для вас воспринимается как лидер, и при этом вы воспринимаете его как человека, который действует правдиво, то есть вот конгруентно себе, целостно. that leadership quality, if you see it in even 3% of the people in your company Если это качество лидерства, например, сотрудники наблюдают, or your school, достаточно, чтобы было 3%, да, от общего числа людей в компании, creates a trend, a much deeper trend. преподавателей в учебном заведении. Это формирует новый, куда более глубокий тренд. A trend in self-trust. Люди по-другому начинают себе доверять другим. A trend to move beyond fear. Тренд выходить из зоны страха. See, that's our challenge as coaches today. Это тот вызов и то направление, которое есть у нас как у коучей. To take our, not only our companies to the tipping point of self-trust То есть позволить and participation. перейти к вот эту 3% поворотную точку не только нашим компаниям, But our nations. но и нашим нациям. To take our world Нашим странам и нашему миру. to a place where the tipping point is so prevalent that people can talk to each other. То есть пройти точку, поворотную точку, после которой люди позволят себе открыто говорить друг с другом. Where people can listen as coaches Когда люди сумеют и осмелятся слушать как коучи. and genuinely И по-настоящему negotiate вот, переговариваться beyond fear. За рамками страха. Now you say she's a crazy idealist. И вот, наверное, вы сейчас себе говорите, No, I'm not. рехнувшаяся идеалистка. Because this is what's happening, everybody. Это не так, потому что это актуально сейчас происходит. The tipping point is coming, Это действительно так. and it's just in time. Точка приближается. И самое время. Because our children need a world to grow up in. Нашим детям необходим мир в принципе, чтобы вообще было место, в котором можно расти. Where they don't have to fix all of our mistakes. Чтобы это не был тот мир, где им сначала нужно будет починить все то, что от нас осталось. It's true, isn't it? Это ведь так, не правда? It's what did you say? Как? Бесконечный процесс. It's an infinite process. Well, it's infinite, but it's also right now. И это так. И в то же самое время это то, что происходит вот сию секунду. The Chinese, I go to China all the time. В Китае, я все время туда езжу. The Chinese have a curse. It goes like this: May you be born in interesting times. У них есть такое проклятие, да, вот, чтоб ты жил в интересное время. Well, we've all been born in interesting times. Вот мы все вот родились именно в такое. We've been born in an age
very different from our parents' age. Мы родились в эпоху, которая очень отличается от эпохи предыдущих поколений. Our parents, their legacy could simply be us. If they raised their children and got them to adulthood and got them educated, that was their legacy. То есть, понимаете, предел того наследия, которое они могли создать, вот, мир был не в их контроле. Их задача была вот родить, вырастить, обучить, отправить на приличную работу, все. Да, то есть вот мы вещественно, вот, телесно, вот мы и есть их наследие. But that's not the way it is for us. Для нас это уже не так. Our children may not have a world in 60 years. Понимаете, 60 лет спустя для наших детей может быть физически не быть этого мира. All sorts of statistics about the ice melting, the heat rising, the forests falling, the different levels of endemics in the world, the different things happening in the oceans. Просто берете статистические наблюдения, что происходит там, с тающими льдами, глобальным потеплением, эпидемическими процессами, загрязнением океанов, все что угодно. Let alone the leaders fighting with each other. Это даже если оставить за скобками государственных лидеров, которые And countries becoming sociopathic. Сражаются друг с другом и как бы, помогая своим странам становиться социопатами. I'm a psychologist. Я говорю как клинический It's one психолог. thing to notice sociopathic people, but what about sociopathic nations? Понимаете, одно дело наблюдать, как бы, это на уровне индивида социопатию, да, а совсем другое, когда это превращается в национальный тренд. Are you, you know, they pull the welcome mat up at the door. Everybody outside there is not even a person. Когда, знаете, коврик под дверь кладут, как бы, добро пожаловать, никого нет дома. But I'm not kidding. Не шучу. We have come into a world that's in deep crisis. Мы действительно живем в мире, который вот сейчас погружен в глубинный кризис. And this is the world our children will inherit. И это тот мир, который наследуют наши дети. Unless we take a look at how they build their inner life and how the people around us, with a simple process of coaching, can begin to get their own world back again. Если только Capacity for choice. мы не озаботимся тем, что этот простой механизм процесса коучинга не окажется в достаточной степени распространен среди людей вокруг нас. Тогда у людей появится возможность снова увидеть тот мир, который они хотят. We don't need to be heroes. И для этого нам не надо быть героем. We need to be coaches that take on games. Просто обычными коучами. Вот единственное, что вот начать этот процесс переводить в режим игры. That set great games. И так, чтобы это была азартная, да, великая, захватывающая игра. The games that allow people around them to play and get interested and become leaders again. Захватывающая в том смысле, что она интересна людям, им хочется в ней играть, им хочется стать лидерами в этой игре. Why leave it on the football field? Почему заниматься не только на футбольном поле? It's time for us, coaches. Кажется, коучи, это пора делать им. So I invite you to play a game, whether or not you can come to the World Game in Bali. И я приглашаю вас I играть в invite you эту to игру. come if you can. Это без относительно от того, доедете до Бали или не доедете до Бали. Да? But we're going to put it on video. You can Суть не в этом. buy a ticket. It can't be free, unfortunately, because of all the speakers and the costs. При том, что это будет достаточно как бы, малобюджетное событие, мы не можем вас, к сожалению, пригласить вот совсем бесплатно, потому что есть очень большие затраты, чтобы собрать всех спикеров. But it won't be expensive. Но это будет предельно дешево. So if you would like to join us on even just the 6th and 7th, Поэтому that will be смотрите, available and you can find out about it from Erickson Ruth. если вы даже выберете там, не приехать, окей, да, вся информация будет онлайн. Если вы можете выбрать приехать только на 2 дня, да,
тоже прекрасно. 6-7 можете обратиться к нам, в московское представительство. Если вы не говорите по-английски, да, мы поможем вам узнать об этом больше. And we'll be looking at all sorts of ways to turn coaching into a world game. Вместе будем исследовать то, как мы можем превратить коучинг в мировую игру. With people from multiple countries. С людьми из множества других стран. Does that interest some of you? Кого-то это интересует? Yeah, let's see hands. Это поднятая рука вас ни к чему не обязывает. Oh, that makes me happy. Yeah. No, you have to find out more, I realize. Я прекрасно понимаю, что вам нужно для любого принятого решения, осознанного решения, вам требуется узнать больше. And but the time frame is not bad. The Bali is it in the somewhat the same time zone, maybe a couple over. I think it's about the same range as Kazakhstan. Maybe more, Mэрилин. Maybe more. But not that much, not like Vancouver. Мы тут немножечко как бы так засомневались, там Бали на сколько часов от Москвы в часовом поясе, да, ну как бы в любом случае, как говорят у нас, баллотки по карте, да? Okay, now I want you to have your questions, everybody. Ваши вопросы. Thank you very much. I will have two groups of questions. One about your game. What game do you play? Which rules do you have? Tactics, and which goal do you want to? Чтобы остальным тоже было интересно. Мне сказал, я не вижу, Инал. Спасибо. Инал предложил 2 группы вопросов. Первый вопрос про личную игру Мэрилин Аткинсон и по каким правилам она ее играет. Well, I'm playing the tipping point game. Я играю в игру, отвечает Мэрилин, которая называется «Поворотная точка». Okay. But there's quite a bit to it. Но там как бы, еще много чего надо будет сказать про это. One of the things that you might want to go to this website. И если так вот подробности, да, вот совсем, то есть отдельный веб-сайт. Именно вот такая страничка, посвященная тому, что вот сейчас мы обсуждали. And on it you'll find a clock. It's called the World Game Clock. Там вот как бы такой специальный циферблат будет, который называется часы, точнее именно циферблат мировой игры. Now I realize it's not in Cyrillic, but it soon will be. То есть пока он в латинице на русскоязычной версии. And you'll be able to click on Mandarin or Cyrillic or Turkish or Arabic or whatever. Появляются сноски, да, вы можете перевести всю эту диаграмму, которая там создается, и комментарии к ней на все языки мира. But what the World Game Clock gives you is a way to join the whole world team in setting a goal that is your own game and doing a little write-up. This is what I intend to do. This is the result I intend to get. And you then put that goal on the clock. We're going for 1,000 goals on that clock. То есть в чем смысл этого ресурса? Вы заходите туда, вы формулируете свою цель, свои правила. Какой у вас срок? Да, то есть сколько вы себе времени даете на ваш матч? И вы вот эту самую информацию помещаете вот на этот общий циферблат. Там уже 1000 игр по правилам бесцельных. Now this is your project, but it's something that's a contribution to people around you being more human. Это ваш проект. Он может быть любой. То есть в вашей жизни, в вашей среде, в ваших правилах. Единственное, что вот общее правило, ну как вот в любой игре есть какие-то общие правила, которые делают игру спортивной, так? Надо заключаться в том, что эта игра позволяет людям в вашем сообществе, в том слое, где вы ее применяете, быть более человечными, проявлять больше человечества, раскрывать больше потенциала, который есть в них, как в людях. And you make it explicit. If it's coaching, you make it an explicit coaching project. And it's going to get an explicit result that you can measure. Помните, вы писали ясные, честные правила, да? То есть явный результат, и вы формулируете вот 4-й коучинговый вопрос. Как вы поймете, что вы выиграли, да? То есть ясные, наблюдаемые, фиксируемые изменения в мире вокруг вас. It's a little gift to the world from you. То есть подарок миру от вас. An act of kindness of some kind. Любой такой
осознанный измеряемый акт вашей доброты по отношению к миру. And then when you do it, Тогда, когда вы you это go onto делаете, the world clock and you tick it done. то есть, тогда, когда и если вы в эту игру выиграли, то есть вы вот, выполнили свой проект, вы возвращаетесь на циферблат и делаете пометку «Сделано». And you put on another one. И, если захотите, можете декларировать там новую игру. Now that's very simple. Вот все достаточно просто. It can be done by people privately, but the result is cumulative. Что уже наблюдается, то, что как кумулятивный эффект. То есть вы делаете вроде бы приватно, да, то есть это по-прежнему вы. Но тот факт, что вы объявляете ее миру и другим единомышленникам, создает невероятный эффект. So what am I doing? I'm coordinating games like that, conferences like this one. We've had Моя игра 19 conferences this year in the world. заключается в том, чтобы поддерживать эту систему и координировать ее работу. Да? Работу этого циферблата, этого табло и конференций, посвященных мировой игре. Локальных конференций за прошедший год было 19. Now I'm a crazy person. I love conferences. Ну да, я человек, рехнувшийся на конференции. Everybody's got their own way of contributing. Главное заключается, я к чему говорю, что каждый найдет свой способ быть вкладом других. But I enjoy bringing coaches together and getting them Но я очень люблю really talking собирать коучей вместе и about what they need, the support they need. И помогать им обсуждать, что им необходимо, какой вид спорта, коучингового спорта необходимо разработать. And the support they can give. И ту поддержку, которую они могут давать людям вокруг и друг другу. See, we've got a lot of time, everybody, if we're not spending our time watching television. Понимаете, вдруг оказывается, что у нас полно времени, если только мы не сидим перед телевизором. Okay, now did I answer your question? Удалось ответить на ваши вопросы? Great. Who else? Questions, everybody? И ваши вопросы? I thought we were going to 9:30. No. Oh, okay. One more question. Yeah. И еще один вопрос. Last question. Сейчас, я прошу прощения, мы так до 9 или 9:30, ребята, проясните. До 9, окей, тогда последний. What's that? Just clarify, it's still 9 o'clock. It is 9 o'clock. Okay, yeah. Thank you. My question is about results. In по-русски, please. По-русски. То есть про результаты. Если я добиваюсь какого-то результата, то насколько вот этот результат может дать мне гарантию того, что я не вернусь к тому, что я уже делала до этого. То есть часто люди начинают что-то делать, добиваются маленького результата и возвращаются к тому, что есть. Потому что очень трудно начинать новую жизнь и жить ей реально. Ну, как бы, вот как не пройти на этот же круг снова, снова, снова и снова, как сделать? Okay. Oh, it's really a good question. Очень хороший вопрос. Are you willing to go into that question, everybody? Как? Есть еще возможность чуть-чуть вот в ответ на этот вопрос послушать, да? Okay. Now, human change happens step by step. Переменные изменения в людях, как вот в существах на уровне бытия, происходят постепенно, да, шаг за шагом. We built our internal dialogue year after year after year. То есть мы создаем наш внутренний диалог, вот эти повторяющиеся циклы в нем, год за годом закрепляем их там. Until it plays endlessly. То есть пока это начинает там крутиться. And it's usually stated in the negative. И чаще всего вот текст во внутреннем диалоге сформулирован в негативных конструкциях. Там чаще всего звучит что-то вот так неправильно, вот так не надо. All sorts of comments. То есть вот такие запретительные комментарии. That are based on old moments of fear when we were young. Все это базируется на каких-то моментах страха, когда нас что-то напугало в юные годы. So humans become very conservative, very cautious. То есть внутри, во внутреннем диалоге мы все большие консерваторы, мы все очень осторожно идем на изменения. But this is where coaching can have such impact. И именно здесь-то коучинг может создать разницу, влияние. Because of the neuroplasticity of the brain. Поскольку существует вот то, что названо нейропластичностью, то есть способностью нашего
не только ума, но и мозга меняться. It's a fascinating thing that even one coaching session, here's your old internal dialogue. It all goes into the past and it comments over and over and over again the same old stuff. Итак, значит, перевожу картинку. Значит, это прошлое, это момент настоящего, это момент в будущем. А вот это, все принесли с этой позиции. Это негативный внутренний диалог, который все время возвращает человека к прошлому опыту. Now, in a coaching session, И даже если as you есть start одна to коучинговая сессия, есть ask what возможность, if, если вы задаете человеку вопрос, а что если бы? as you start to visualize new choices, Если вы задаете вопросы, которые предлагают человеку визуализировать выборы, возможности especially выбора, the visuals. если вот, в особенности это действительно визуально, то есть как образ создается. As you start to say, wow, I got a really creative plan there. Даже если хотя бы один раз у человека прозвучало, вот, ух ты, смотри, я действительно могу создать новый план. You open up whole new brain territory. То есть, вы открываете на уровне мозга новую территорию. And this territory surprises you. И эта территория может быть сюрпризом. Now, every coaching session is cumulative. The way to eat a dinosaur is bite by bite. И это возможность, которая открывается. Любая последующая коучинговая сессия будет поддерживать кумулятивный эффект. If you're a coach, I highly recommend you have a coach. И Don't здесь stop. правило такое, чтобы съесть динозавра, надо каждый раз отрезать по маленькому кусочку, пока динозавр не кончится. Да? Поэтому очень важно вот именно последовательность процесса. И здесь опять-таки, коллеги-коучи, очень важно, если вы хотите меняться сами, а как коучи, вы как бы вот, по-хорошему обречены на это, хорошо иметь собственного коуча. Because it takes about 2 years when you work with your biggest challenges. Потому что, если речь идет о, наверное, каких-то больших вызовах в вашей жизни, самых больших, это, чтобы поменять цикл устойчиво, уходит 2 года. And gradually you build a whole new identity. И мы говорим о том, что вот новые привычки создают новую идентичность. Step by step. И это происходит шаг за шагом. Now this never goes away. И старые связи в мозге никуда не деваются. Проложенные Including дорожки the feelings that go with it. включая те чувства, которые там бродят. So it acts like a little trance. То есть транс остается там же, он становится маленьким. And people say, oh no, not this again. И люди по-прежнему в какой-то момент могут сказать, ой, Here нет, I am having these old thoughts. опять та же самая мысль прилетела. And then they conclude that must mean I haven't changed. И затем, что может произойти, да? Прилетает дополнительная мысль. Раз это так, значит, я не поменялся. But it's not true. Но это неправда. I highly recommend to keep a journal. Then you notice it's not true. Есть вещественный способ, который поддерживает, создает возможность убедиться, что это неправда. Это вести дневник. You notice your growing maturity. Вы Your ability to have fun grows. Вы заметите, да, листая дневник, как растет ваша внутренняя зрелость. Как You notice the growing self-trust. Как растет ваша возможность доверять самим себе. And you notice your growing courage. И вы будете замечать, как растет ваша храбрость. So I highly recommend you don't believe those old messages. Поэтому That it's hard. рекомендую не верить посланиям о том, что это трудно, что это вот так. Is that useful? Было это полезно? That's the shortest answer I can give you. Но это самый короткий, который я могу дать сейчас. But I would like to tell a quick story next that supports what I'm describing. Короткая история, поддержку всего того, что я вам сейчас рассказывал. Because there's always hidden areas that we haven't noticed that come and grab us by the throat. Всегда есть что-то еще скрытое в нас. Всегда найдется что-то, что готово прибежать и схватить нас за горло.
So I hit one on an interesting day about 5 years ago. И вот такой я прибежал ко мне лет 5 тому назад. I was going to the market with my husband. Вот представьте себе, в один прекрасный день мы отправляемся на местный рынок вместе с моим супругом. He hurt his shoulder, Он повредил плечо. so I was driving. И за рулем сижу я. And this is a big, famous market in Vancouver, and it was a beautiful Sunday, and everybody in the city decided to go to the market on the same day. И это прекрасный солнечный день у нас в Ванкувере, это достаточно знаменитый рынок выходного дня, и, похоже, в этот день вот та же самая идея пришла в голову всему Ванкуверу, отправить туда все. So there was no parking. Парковки нет. So I went round one time, Я делаю как бы один круг round почета, two times, второй круг почета. and then at the point, И вот the narrowest point, a small lane, самый cars узкий all along one проулочек, side, весь заставленный and вот этой елочкой. single traffic on the То other есть side. одна дорожка, чтобы проехать в одну сторону. A car on one of the sides started to pull out И я right in вижу, front of me. вот как прямо передо мной, значит, кто-то начинает вот выбираться, освобождает такие вот места. My parking spot. Мое. But Но it was a small car, это была малолитражка. and our car was just a little bigger. А наша все-таки была немножко побольше. So I looked at И it, я посмотрел на то, что and там my heart осталось. went boom, ba, boom, ba, И вот у boom, меня ba, сердце вот так заколотилось. because I hated parking. Потому что я ненавижу парковаться. There was an old fear. I hadn't even thought about it. И это вот мой старый страх. Я даже никогда не осознавала, что он у меня есть. A gremlin from when I was learning how to drive 50 years earlier. Гремлин вот 50 лет тому назад, да, когда я первый раз еще вот училась водить машину. When the instructor would laugh every time I tried to park. Вот когда мой вот инструктор по вождению вот каждый раз начинал хохотать, глядя, как вот я вот. And I failed my first and my second driver's test because I didn't park right. И я провалила тест на права 2 раза по одной причине, потому что мне не получалось парковаться. So I told myself I was a poor parker. Ну и я вот начинала себе говорить. And even though I learned and passed, I always avoided parallel parking. Вот, у меня был разговор, что паркуюсь я скверно, вот эта фраза, которая у меня там крутилась, и я научилась, все у меня было хорошо, но я обнаружил, что я всегда избегаю парковки. But gremlins have an interesting habit. Old fears tend to grow. Но у страхов есть такая тенденция, повторяясь, они растут. So I even started telling myself I wasn't a very good driver, though I'd never had an accident in my whole life. И я даже стал себе говорить, я вообще, наверное, машину плохо вожу. Это при том, что за 50 лет за рулем у меня не было ни одного ДТП. You know what I'm talking about, everybody. Понимаете, о чем я сейчас говорю, да? So here's my moment. И вот мой момент. And I say, well, I pull the car up side by side, I take a look. Я встала в припирку. I think I'll go for it. Я посмотрела тут, посмотрела там, думаю, Maybe I can do it. может быть, получится. Now, I'm on a narrow lane, and the car behind me has somebody very anxious to go ahead. И, ну, разумеется, вот в этой однополосном проулочке за мной уже есть кто-то, кому вот прямо сейчас надо пройти. And he starts to lean on the horn. И он начинает уже облокачиваться. And my heart goes boom, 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 boom. Am I going to do it or not? Сделаем, получится, не получится, получится, получится. I'm going to do it. Хорошо. And he goes, "Rah, rah, А сзади вот это rah." раздается. I almost get out of the car, walk back and hand him the keys and say, look, I'll negotiate with you. You go and park the car and I'll Я была на грани, честно, вот выйти, подойти lean к on the этому horn. парню и сказать, слушай, давай поменяемся. Вот тебе ключи, ты паркуешься, а я буду давить на твой подсуд. Okay, so I start to wiggle into that parking spot. И я вот начинаю втискиваться вот в эту дырку. I'm working hard.
тяжко But it won't тружусь. work. Oh, I gotta go out again. Эй, не получилось, надо снова сдать назад. Let's get better. Let's get Надо right себя in лучше. line. А нет, а вот так еще получше. Can I make it or not? Получится, получится. And I'm in. I am in the spot. И вот получилось, я втиснулась туда. Now, what do you do when you move past no fear? Что мы Most делаем? of us tend to stay dissociated. Что получается, когда мы вот каким-то образом преодолеваем вот этот старый страх? Большинство из нас по привычке проскакивают в диссоциированность. See, that's exactly what I did. И это именно то, что сделал I я. turned the car off, Ну, я выключил машину, looked for my purse, посмотрел, где сумочка, enough room to get out, yeah. посмотрел вот так на дверцу, я открою, нормально-то? I almost forgot, Я- right on the spot. Я почти вот как бы на месте забыл о том, что я только что сделал. And if we forget, it just goes on. Если мы забываем о достижении, если мы отчуждаемся от него, то вот страх продолжает крутиться по кругу. But my husband didn't forget. Но мой супруг не забыл. He was watching the whole thing. Он вот все это действие наблюдал. And he gave a big whistle. И вот тут он... Do you know what a wolf whistle sounds? Does Знаете, anyone know how to do a вот wolf эти whistle? самые волки в мультфильмах освещают. Yeah, that kind of whistle. Да, вот примерно вот так. У него это было... Who can do it? Ну, попробуйте. Yeah, that one. And he said, "Great parking, Marilyn." Мэрилин, потрясающий паркур. Now that went in. Понимаете, вот это вот, оно, я приняла это в себя. See, as soon as we appreciate То ourselves, есть как только мы благодарим и признаем вот свое достижение, as soon as we recognize what we've done, как только мы that we узнаем move beyond an old fear, и признаем наше достижение, как вот оставление старого страха позади, it all goes away. Just like that. страх просто исчезает. We created a new future. Мы создаем себе новое будущее. And this has no power anymore. То есть вот это больше не имеет над нами власти. And I noticed that when we started to walk towards the market, И я потом обратил внимание, что я совсем по-другому иду на этот рынок. I was almost dancing. Я почти танцевал на ходу, Hey, I am a good driver. потому что я действительно хороший водитель. I parked effectively for 50 years. Я прекрасно парковалась все эти 50 I лет. don't need to believe that old stuff. Мне не нужно верить во всю эту старую чепуху. Now, everybody, it's the same for you. И ровно все то же самое истинно для вас. Find the places where you can love yourself, Найдите то пространство, в котором вы можете полюбить себя. feel your own courage, Ощутите свою собственную отвагу. and give that to the people around you. И дайте это людям вокруг вас. Спасибо. И совсем завершение, вот чтобы на уровне тех людей, которые вот создают это вокруг себя профессионально в рамках нашей компании, этих людей иногда называем ангелы, а так они называются координаторами и кураторами наших образовательных потоков. Все 10 тысяч вопросов, которые вот вы не ответили, вот про то, как, где, почему, что, зачем, на эти вопросы могут ответить наши профессиональные коучи. Елена Стояновская. Елена Жаричникова. Кто знает эту женщину? Анна Лукина. И я хотела сказать организационный момент. Если у вас возникнет вопрос, вы сейчас можете подойти к нам, а у нас сейчас здесь будет столик, на котором Мэрилин сможет писать книжки, если вы хотите. И просто у меня огромная просьба, если вы завтра на тренинге, то лучше сделать это завтра, потому что
возможностью, ну, по времени. А если вы только сегодня, то, пожалуйста, можно будет найти. Книжки в коридоре есть. Спасибо вам.